Всем привет, ребята, и я я собрался, короче, построить э, себе дома, короче, я решил построить себе дома что? Правильно, я решил построить забор, настоящий ну, забор, нормальный забор. Но для начала я вас убью, я не пойму, как вы появляетесь и что вы делаете в моем доме. И если, если вы еще раз у меня тут появитесь, я сказал... А я вас загрохаю. Поняли мене? Поняли. Ще раз вони тут появляться, вже бісяться. Просто я вже не, не можу терпіти. Я щось що мене прямо вдома. Що вони у мене діляли вдома? Я, короче, в початку прошлого відео... Де кнопка? А... Ага, понятно. Ага. Ось... В прошлом видео, в общем-то, я сделал ферму Джоу и еще плюс в конце я, я сделал еще одну ферму с овечками, и поставил, ну, это уже за кадром, поставил железные двери, чтобы до меня не заходили жители. Но они каким-то образом поумнишали и стали заходить до меня домой. И я решил принять решение сделать вообще ограду. Щоб вони вообще даже близько до мого а двору чого? не подойдут. Ні. А, а де це? Не знаю. Короче. Так що, да. буду делать сейчас забор себе. Будьте жители уже чуть-чуть бесить меня. Бин Ви Вы играете с огнем, знаете? Знаете? что выиграет Так что да, мы будем делать забор наверняка. Я, конечно, не могу чтобы не заходили для, нас гости жители. Вот я тут сюда, и отсюда, и вот сюда, аж куда -то. Я выведу цей весь забор. А там дальше уже разберемся, куда его вести. Давайте выберем забор Я, ну забор конечно же будет под цвет дома и больше всего под цвет дома подходы. ну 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 подождите, неужели их нет? Неужели их нет? Ха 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 ха, как же так-то, как же так-то? Ну да, ну да, их не Тогда берем бирюзовый, прям под, прям, ну, в принципе, прям под весь дом. Би, би, больше всего подхода бирюзовый под весь дом. А до глаз их собачьих врм все. То она уже так бесит, меня постоянно заглядывают во двор. Что всем там надо, что все там побачили, интересно, так и прям, прям интересно, интересно, заглядывают прям во двор, ты, прям в душу прям кажуть я зайду и убью тебя ночью прям -моё. Капец. я принял решение все таки сделать забор тут мои бджолки летают откудась пыльцу беруть вам не хватает там у вас видите, сколько пыльцы? Вот все нормальные дела, и он трудится, собирает там пыльцу. Нет, вы летаете за километры отсюда, куда сюда, куда сюда, куда еще летаете, то сюда там. Ну, вот у вас там целая поля всего, всего, разного. что ты делаешь у меня во дворе? Выйди оттуда, я сказал тебе. Если сейчас же не выйдешь оттуда, я тебе игру грохаю. Ненавижу уже эти жители, то мы Иногда хочется их нафиг высылать из деревни и жить одному. Они будет скучно, но это не мой вариант. Мой вариант сделать лучше из лучших заборов. Во-первых, чтобы они не бачили, что у меня во дворе. То, что ось, они идут, они почти не бачат во дворе. А вот сос... мои два соседа, вот, вот, мой сосед под церквянин, он уже бачить. От он будет бачить. залезет еще выше, так он вообще будет все бачить. весь мій двор что там происходит, Буде стоять тут и наблюдать за моим двором но там дальше он уже не увидит ничего вот этот сосед, он ничего не увидит, абсолютно ничего он не увидит так что да даже не думай, тут не залезешь ни в коем случае не залезешь ты туда кто туда не залез, только попробуй. Вот вон они как-то попадают, да во-первых, домой, ну, во-вторых, во прям, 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 прям во двор А, вот, конечно, вот он заходит, забегает Так что надо с ними бороться, надо приходить а вот такие гигантские, просто гигантские делать заборы. Чтоб бороться с такими, как они, потому что они уже бесят. Дуже сильно бесят. Теперь надо вести туда. Тут я обрываю. И веду забор туда. Чикс, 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 чикс. И вот так вот ведем, выдаем заборчик. И еще, наверное, я тут расчистю чуть-чуть. Вот здесь багато всього у мене тут тому дворі. Так що лишніх глаз лучше побережь в Егор. То що глазить не буде У мене, не буде ні свинянок, не овчонок, не собачонок, не, не цвіточків для бджолок, не котів. Телочки, я, кстати, буду делать и ферму котей, и ферму собак. Так что да. Ой, так. Чук-чук-чук-чук. Так что просто капец. Я вот только не пойму одного. Они тут телепортируются, чушу. Просто я вот я строю железные двери. Вот я вот даже только что зашел в игру. А они стоят прямо у меня прямо перед лицом. Как они зашли в во двор, я, точнее в хату, я не знаю. Если у меня там стоит железный забор. Ой, железный забор. Ну, железный забор не помешал бы мне. Ну нет, я не так нравится. Забор. Так что, так что, так что, да. О боже, капец, это гигантский забор. Да. О, кстати, я могу еще вот тут сделать амбар. Наверное, я на углу сделаю амбар себе. Да, имбо, будет амбар. Великий гигантский амбар. Там я еще по территории так по мелочи пройдусь. А тут -а я сделаю рыболовный плод. Где-то здесь. Короче, у меня будет уже гигантский двор. Ну, а чего именно гигантский такой двор? То что, чтобы жители меня не мешали строить. Да, и такой высокий. Чем дальше, тем выше, чтобы никто ничего не бачил, я Тут я буду делать уже вот такие вот забор. Отличный глаз, пожалуйста. Потом достануть уже. Уже через заборы, блин, может телепатировать вот эти, эти жители. Именно так мы с ними и боремся. Да. Именно вот так. Именно вот так. Именно таким забором. Моя кровка лучше сделаем, видимо. Хотя тут корова тут не только моя корова. Мои коровы-то коровы ой где? Вот где мои коровы. Что это за такая уж такая уж. Я сейчас не могу, я, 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 я видео записываю. Видео записываю, сейчас не могу. Так. Э Давайте сейчас обернем вот это дерево. Вот сюда. А эти дерева я, короче, за кадром здесь уверен, наверное, тоже чтобы они мешать мне. Вот так вот. С этой стороны с забором все сделали вроде бы.

території мого двора все, ніхто нічого не бачить, і ніхто нікуди ніколи не залізе. і не я вообще то есть ну. А я Ось такий у мене хиханский, конечно, двор. Ось так вот чикс, чипс. Куда який А ну-ка, о, я тут не залезу, але на тут случила так. От, так от сделаю.

Потому, потому что почему? А потому что, потому что, потому что. Да пожума не так уже все забрали, кажу. Усе кажу. Не, я понимаю, что там у меня там крипая, чуешь. У меня там доходы. Такое забытие вообще. Ребята, что-то пошло не по плану. Почему я не могу выключить? Давайте выйдем. Выйдем. Так. тик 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 Алло, что происходит?